Всем привет, снова я здесь, тоже по набережной. Очень классные виды вообще. Блин, солнце конкретно светит. Сейчас буду идти мимо кораблей, которые идут на остров Хвар. Стоит это на человека 160 кун, это примерно 25 евро. Идет с Омска. 160 кун на человека. На семью примерно будет евро 50 стоить. Потому что обычно здесь за детей не надо платить. И даже есть Wi-Fi, написано на нем. Такой вот корабль идет на остров Хвар. Мне надо было на ту сторону. Ладно, пойду по этой, прям по берегу моря пойду. Блин, красота. Чтобы ехать на лодке, целый день стоит 500 кун. С 8 до 6. 6 человек в ней размещается. 500 кун. Она вот эта сейчас красная будет, я сейчас покажу, которая субмарина. На ней за человека в день 70 кун. Днем 70 кун. Это примерно 10 евро. А вот это вот красная, сейчас я проходила мимо нее, которая похожа на подводную лодку. Очень классно. Так, 500 кун это почти, 100 евро будет 720 кун. Получается евро 70. Стоит лодку взять на прокат на целый день. 70 евро. Ну, в принципе, это недорого. Классный пляж вообще. Тут пляжи все плитки, или как они называются. Ну, плиты либо положены, либо мелкая галька, либо большие камни. Песок у них редко где завезен. А еще один факт о хорватах. Они не такие уж и вежливые, как немцы. Они улыбаются иногда. Ну, редко когда поздороваются. У нас соседи все хорваты, где мы снимаем квартиру. Вот там они здороваются с нами. К морю ближе. Блин, нравится мне это море. Я хочу здесь остаться.
классно. И горы тут. Ну, здесь у меня не получится, наверное, горы. Я поставлю потом горы фотку, видео. Вот именно этот город находится, Омиш, он находится прям на горах. Я не знаю, не видно, наверное, будет. Вот горы. Прям на горе находится. Невероятной красоты вообще город этот. Хорватам повезло. Очень даже. Да. Нам же скоро домой. Через 4 дня. Ну и охота, и неохота. Соскучились и нет. Хотят домой. Еще вдобавок все заболели практически. Только папа и старший сын Эльвин не заболел. Я тоже даже кашляю. В общем, смена климата на нас повлияла немножко. Вообще здесь, когда идешь с камерой, люди так странно смотрят, даже немножко стесняются. Блин, классно лодочки стоят. А еще здесь очень много скорпионов. Вот в таких камнях. Мы ушли с такого пляжа. Мы несколько раз были на пляже, да? Там, где камни вот такие большие. Там, как увидали скорпионов, черные такие. Вот это вот такие здоровые, да? Мы сразу оттуда ушли, нафиг надо. Так, мне надо перейти в супермаркет идти. У них тут, конечно, не очень такие супермаркеты. Но мне надо кое-что купить. А еще хотел сказать, может, кто будет в Хорватии, мы не знали, например, оказывается, здесь бутылки сдаются, как у нас в Германии. Одна бутылка 50 кун, 50 центов, типа, да, кун. Короче, 2 бутылки, 1 кун стоит. Их надо сдавать. Короче, в супермаркете спрашивают, либо у продавца. В общем, я пошла в супермаркет.